Добрый день, мои любимые, дорогие подписчики и подписчики. Вы на канале Жанна Ник. Вскрываем все, что скрыто. Обратите внимание на эти две статуэтки. Девочка идет легкая, с покупочками, ухоженная, губки накрашенные, ноготочки накрашенные. А мужчина, смотрите-ка, ее прикрывает как зонтиком и тащит ее тяжеленький чемоданчик. Девочки, желаю, чтобы у каждой из вас появился такой мужчина, который будет заботиться о вас. Что стучит, что гремит, что у вас на пороге? Что стучит, что гремит, что у вас на пороге? Что стучит? Девочки, любовь к вам стучит. Любовь, посмотрите, любовь. И причем любовь не одного человека. Здесь будут несколько человек. 3 точно, а 4 прям с такой вот напористостью к вам будет. Но немножко он, конечно, будет тут побаиваться немножко. Побаиваться в том, что именно признаться вам в этой любви. А любовь это на самом деле такая красивая. Несмотря на всякие бури вокруг вас, вам будет это нравиться. Что гремит, что стучит. Вы выйдете из ограничений. Вам больше нечего бояться. Вы набрались сил, и вас уже не остановить. Вы просто прете. Вам все равно, какие преграды на пути, какие нехорошие люди будут встречаться. Вы уже настолько окрепли, настолько сильная, что вы любые препятствия на своем пути на раз, два, три уберете. Что на пороге? На пороге новое начинание. Девочки и предки рода вам в этом помогают. Сами предки, прям просто высшие силы вам открывают новый путь, в котором вы пойдете, и вам будет все даваться легко, непринужденно. Вы будете смело идти по жизни, не спеша, легкой походкой, и вы будете в изобилии. То, чем вы будете заниматься, вам будет это нравиться и будет приносить доход. И вам говорят высшие силы: бери все, что встречается на твоем пути. Потому что мы тебе даем рог изобилия. Наслаждайся жизнью. Девчонки, расклад бомбический. А давайте вот посмотрим советы такие, секреты счастья в твоих руках. Что нам посоветует карта? Секрет счастья в твоих руках. Какое счастье в ваших руках? Кто-то мечтает о такой жизни, какой ты живешь. Да. Просто, девчонки, не многим дано пройти такой путь, потому что здесь девочки, большинство из девочек меня смотрят, проработавшие себя уже, либо на старте этой проработки. Вот поверьте, ничего в жизни не бывает случайно. Если вы начали смотреть расклады карт Таро, то вы уже начали свой путь. Либо трансформационный, вы меняетесь, либо вы сейчас только собираетесь что-то в своей жизни поменять. Но уже вот этот шаг вы сделали. Этот шаг, потому что вы уже пришли на канал и смотрите расклад. Это уже первый шаг. Поэтому не каждому дано прийти на канал и смотреть расклады. Это говорит о том, что человек уже задумался над своей жизнью. Уже он хочет поменять свою жизнь. Поэтому многие только мечтают свою жизнь как-то поменять, но они чего-то всегда боятся. Боятся выйти во что-то новое, боятся
уйти от старого, боятся выйти из зоны комфорта, когда у них уже все стабильно, вроде все правильно. Но жизни нет, любви нет, держит дом, быт, дети, работа и кучу всяких разных можно перечислять мероприятий таких. Поэтому, девчонки, благодарю, с благодарностью принимаю. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки, пишите комментарии. С любовью, ваша Жанна.